Что там? Лиза, это хрум-хрумчики. Какой милый кролик. Давай распакуем. Это Джампер. А где мой хвостик? Вот он. У Джампера такая милая шапка. Интересно, а что в глазовых пакетах? Сейчас узнаем. Шарм. А здесь миска или расческа? Мисочка. Ой, она пустая. В одном из сюрпризов есть твоя еда. Это морковка. Слышишь, какой хруст? Настоящий хрум-хрумчик. Осталось 2 сюрприза. Интересно, что там? Кольцо-расческа. У меня ошейник. Джампер, прыгай ко мне, я причешу твой хвост. Осталось собрать ему домик. Идем, я знаю, где его построить. Здесь живут другие кролики. Их дома соединены. Дрими, Комета, встречайте Джампера. Соединяю дома. Приклеим наклейки. С удовольствием. Кто чихнул? Будь здорова. Кроликов нужно осмотреть. Я не болен. Ой, Все срочно на медицинский осмотр. Настоящие медицинские халаты. Джампер, проходи на осмотр. Дыхание нормальное. Так и запишу. Сухой кашель. Открой рот. Горло красное. Чтобы быстрее поправиться, нужно поставить укол с витаминами. Не бойся, это совсем не больно. Вот и все. я даже не заметил. И, кажется, перестал кашлять. Отлично. Следующий хрум-хрумчик. Я очень боюсь укола. Дрими, тебя ждет сладкая микстура. Добавлю в нее лекарство. Держи ложку. Вкус шоколада. Комета, твоя очередь. Я уже не боюсь. Возьму у тебя анализ.
Через несколько секунд узнаем, есть ли у тебя вирусы. Вирусов нет. У кометы просто ослаблен иммунитет. Нужны витамины. На вкус как фруктовые леденцы. Я и мои друзья хрум-хрумчики выздоровели. Спасибо! Можно возвращаться в свои домики. Пока-пока! Кто первый? Подождите меня! Играй вместе с хрум-хрумчиками. Пока-пока!